Всем привет, дорогие друзья, с вами Филатов Алексей, я рад вас приветствовать. Мы продолжаем нашу традиционную рубрику «Библиотека профайлера». И сегодня я расскажу вам о книге «Я понимаю вас без слов» интересной семейной пары Каисии и Патрика Визовски. Эта книга, как понятно из названия, в основном посвящена оценке невербального поведения. Это интересная содержательная тема, при изучении которых чаще всего вспоминают Алана Пиза, Десмонда Морриса, Жозефа Мессенджера и других. А вот об этой семейной паре Каисии и Патрике Визовски чаще всего забывают, и весьма несправедливо. Надо сказать, что эти авторы очень известны в Соединенных Штатах тренера, они популяризаторы, по сути, оценки лица, оценки эмоций, оценки невербального поведения человека, не менее известные, чем Алан Пиз, а в чем-то, может быть, даже более известны. Они собирали стадионы, они выступали на TED и много где еще. И, конечно же, этот сам формат не позволяет написать серьезную научную литературу, но для большинства людей по-простому, по-понятному, вполне хорошая, интересная книга. Вот в этой книге «Я понимаю вас без слов», «Я понимаю тебя без слов» описаны как раз хорошая база по чтению лица, по чтению жестикуляций, которая может стать хорошей альтернативой книгам Десмонда Морриса, Алана Пиза и Жозефа Мессенджера. Или, наоборот, даже дополнить эту триаду этих тренеров и авторов. Книга хороша тем, что она описывает достаточно просто, понятно и конкретно, с конкретными картинками, конкретные значения выражения тех или иных жестов, лица и взаимодействия между вербаликой и невербальным поведением. Книга простая, легко читается, здесь страниц 200-250, вы можете ее просмотреть буквально за один день. И это поможет вам лучше читать других людей, лучше понимать невербалику и эмоциональные реакции вашего собеседника. Вы знаете, тема эта очень важна, потому что мы на практике достаточно часто перестаем замечать вот эти вот важные нюансы нашей коммуникации, считая, что вот это невербальный шум, это можно не читать, на это можно не обращать внимания, на выражение лица, на жестикуляции, на интонации. А на самом деле все это позволяет действительно лучше понимать человека, стать хорошим переговорщиком и больше внимания обращать на людей, на их изменения, на их психологию, на их профиль, на их профайлинг. Потому что ключевой момент все-таки в профайлинге — это оценка поведения и, в частности, невербалики. Друзья мои, рекомендую эту книгу. Она по содержанию, наверное, на 4, по оформлению тоже на 4. Ну и как дополнительный эскиз, как дополнительный элемент на этой обложке тоже есть моя аннотация. Я тоже рекомендовал Бомборе выпустить эту книгу и написал свою аннотацию к этой книге. Посмотрите. Каисия и Патрик Визовски «Я понимаю тебя без слов». Книга достойная альтернатива книгам Алана Пиза, Десмонда Морриса и Жозефа Мессенджера. Спасибо вам большое за просмотр этого видео. Увидимся уже скоро в следующем видео. Пока.